Да, они ее просто приподнимут. Я думаю, что они приподнимут, они его быстренько наносили.

В 11.18 поступило сообщение о том, что человека привалило плитой. В 11.20 уже были на месте, значит, по первым признакам, как прибыли, значит, не было возможности установить то оборудование, которое есть у нас на автомобиле, то есть пневмоподушку, значит, потому что был человек привален не только плитой, но еще и конструкциями перегородок и стен несущих, которые лежали непосредственно на несущей плите. Значит, пока разбирали перекрытие, подошел кран, все заняло очень много времени. Подняв плиту, освободили человека, вытянули на передали работникам скорой помощи. Я начальник караула 5-й ДПРЧ, капитан Якушкин Дмитрий Николаевич.